святый подвиг земли трудов твоих, благоговейно зовем тебе. Радуйся, родители благочестивые, плод целомудренной чистоты. Радуйся, благовонное цветение их подвига веры, неувидаемые красоты. Радуйся, благочестие родителей твоих душевне возлюбивые. Радуйся, целомудрию и боголюбию их, уподобитесь благоволивые. Благодати Тебе, данной от Бога, слезно молитесь о всей вселенней, мертвых, живых и грядущих. Не примолчи за нас ко Господу, Тебе усердно припадающих и Твоего предстательства умильно просящих. Народом всего мира и спроси благоденственного и мирного жития, духа смиренно-мудрия и братолюбия, добронравия и спасения, духа страха Божия, да не злобы и беззакония ожесточают сердца людская, желающие истребить любовь Божию в человеце и низвергнуть их в богопротивное вражду и братоубийство. Но в силе божественной любви и правды, якоже на небеси и на земли да святится имя Божие, да будет воля Его святая в человеце, и да воцарится мир и Царствие Божие на земли. Ему же от всех земных и небесных да будет слава, честь и поклонение с обезначальным Его Отцем, Пресвятым и Благим и Животворящим Его Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.